Обратите внимание на этот жест. Ревностный сторонник. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов. Раздел «Аплодисменты». Когда левая ладонь ударяет о правую, это свидетельствует о том, что зритель благосклонно и доброжелательно относится к процессу, в который он вовлечен. Это неизменяемый тип аплодисментов. Человек, хлопающий подобным образом, готов всесторонне и энергично поддерживать представление. Он заранее согласен хорошо принять, например, спектакль и, самое главное, выступает убежденным сторонником соответствующего зрелища. Он оценивает спектакль в целом, а не придирается к качеству игры того или иного актера. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять собеседника, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.